свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал до твоего уверования. С нами, Господь. Отец, мы также благодарим Тебя, Господь, за то, что Ты отдал возлюбленного Своего Сына, чтобы мы жили, Господь. И просто сейчас мы открываем наши сердца, Господь. Ты пришел, чтобы завоевать наши сердца. И мы вот здесь, на этом месте отдаем, Господь, наши сердца Тебе, Отец. О, Иисус, о, Иисус, о, Иисус. Господь, спасибо Тебе. Просто поблагодари Его за прошедший год. Поблагодари за спасение, которое Он Тебе дал. Благодари Его. О, Господь, спасибо Тебе, Иисус. Бог, Ты здесь, Ты среди нас, Господь. Тебе хвала, Тебе хвала. Бог, Ты здесь, Ты ходишь среди нас. Тебе хвала, Тебе хвала. Еще раз все вместе. Бог, Ты здесь, Ты среди нас, Господь. Склоняюсь, о, Иисус. Перед Тобой. Бог, Ты здесь, Ты ходишь среди нас. Тебе хвала, Тебе хвала. Поднимем наши руки к Нему и скажем: Бог сильный, Бог чудотворный, верный в слове, Царь всемогущий, наш Бог, вот кто Ты, наш Бог. О, мы верим, Господь, мы верим. Бог сильный, Бог чудотворный, верный в слове, Царь всемогущий, наш Бог, вот кто Ты, наш Бог. Вот кто Ты, наш Бог. Вот кто Ты, наш Отец, Царь сердец. Бог, Ты здесь, касаешься сердец. Тебе хвала, Тебе хвала. Бог, Ты здесь, исцеляешь нас. Тебе хвала, о, Иисус, лишь Тебе. Тебе хвала, Бог, Ты здесь, Бог, Ты здесь, Ты изменяешь нас. Тебе хвала, Тебе хвала. Бог, Ты здесь, Бог, Ты здесь, чтоб судьбы изменить. Тебе хвала, Тебе хвала. О, Господь, Бог сильный, Бог чудотворный, верный в слове, Царь всемогущий, наш Бог, вот кто Ты, наш Бог. Он сильный Бог, Бог сильный, Бог чудотворный, верный в слове, Царь всемогущий, наш Бог, вот кто Ты, наш Бог, вот кто Ты, вот кто Ты, наш Бог, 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 вот
кто ты наш Бог. Если трудно идти мне, ты рядом. Если трудно дышать мне, ты рядом. Ты каждый миг рядом. Ты каждый миг рядом. Если трудно идти мне, ты рядом. Если трудно дышать мне, ты рядом. Ты каждый миг рядом. Ты каждый миг рядом. Если трудно идти мне, ты рядом. Если трудно дышать, Ты верный Бог, о ты Иисус, не оставляешь. Ты верный Бог, ты не оставляешь. если трудно идти мне, ты рядом. Если трудно дышать мне, ты рядом. Ты верный Бог, ты не оставляешь. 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 Ты верный Бог, ты верный Бог. О, Иисус, ты не оставишь нас. Воу-воу, все вместе скажем: Бог сильный, Бог чудотворный, верный в слове, Царь всемогущий. Наш Бог, вот кто ты, О, наш Иисус, вот кто ты наш Бог. Бог сильный, Бог чудотворный, верный в слове, Царь всемогущий. наш Бог, вот кто ты наш Бог. Вот кто ты наш Бог. Вот кто ты наш Бог. Waymaker, miracle worker. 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 Waymaker, oh Jesus, we sing to you. Waymaker, Waymaker, miracle worker. Waymaker, miracle worker. Waymaker, miracle worker. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Oh Jesus, we sing. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Oh Jesus, we sing, we sing. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, That is who you are. Yeah. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. That is who you are. That is who you are. Let's sing this part again. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. you never stop. Raise your voice. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, oh never stop, Lord. You never stop working. Если трудно идти мне, ты рядом. Если трудно дышать мне, ты рядом. Ты каждый миг, Ты каждый миг о рядом. Иисус. Ты каждый миг рядом. Если трудно идти мне, ты рядом. Если трудно
О, дышать Иисус, тебе рядом. Ты каждый миг, Ты каждый миг рядом. Ты каждый миг, Ты каждый миг рядом. если трудно идти мне, Ты рядом. Если трудно дышать, Ведь Ты каждый миг, Господь, Ты всегда вместе с нами, Господь. Ты каждый миг рядом. Если трудно идти мне, Ты рядом. Если трудно дышать, Ты рядом. Ты каждый миг рядом. Ты каждый миг Бог, Ты рядом. здесь, Ты исцеляешь нас. Тебе хвала, Тебе хвала. Господь просто сейчас что-то делает в этой атмосфере. Просто откройся Ему, откройся Ему, откройся Ему. Он хочет тебя благословить. Он хочет тебя исцелить. Он хочет тебя наполнить. Он хочет восполнить все твои нужды. Просто откройся Ему. Откройся Ему. Откройся Ему. О, Господь, Ты касаешься сердец прямо сейчас, Господь. Мы благодарим Тебя, Господь. Давайте последний раз со всей верой споем Ему. Он Бог верный, Бог сильный. Он Бог чудотворный. Он верен своему слову. Он верен своим обещаниям. Давайте еще раз это место споем. Бог сильный. Бог сильный. Бог чудотворный. Верный в слове, Царь всемогущий, наш Бог, вот кто Ты, наш Бог. Бог сильный, Бог чудотворный, верный в слове, Царь всемогущий, наш Бог, вот кто Ты, наш Бог. Бог сильный, Бог чудотворный, верный в слове, Царь всемогущий, наш Бог, вот кто Ты, наш Бог. Бог сильный, Бог чудотворный, верный в слове, Царь всемогущий, наш Бог, вот кто Ты наш Бог. Бог сильный, Бог чудотворный, верный в слове, Царь всемогущий, наш Бог, вот кто Ты наш Бог. Поем Тебе, Бог сильный, Бог чудотворный, верный в слове, Царь всемогущий, наш Бог, вот кто Ты наш Бог, вот кто Ты наш Бог. О, Иисус, вот кто Ты наш Бог, вот кто Ты наш Бог, Вот кто Ты, наш Бог. вот кто Ты наш Бог. Бог сильный, Бог сильный, Бог сильный. О, Бог сильный, Бог чудотворный, верный в слове, Царь всемогущий. Наш Бог, вот кто Вот Ты наш Бог. Бог сильный, Бог чудотворный, верный в слове, Царь всемогущий. наш Бог, Вот кто Ты наш Бог. Бог сильный, Бог чудотворный, верный в слове, Царь всемогущий, наш Бог. Вот кто Ты наш Бог. Бог сильный, Бог чудотворный, верный в слове, Царь всемогущий. Вот кто Ты наш Бог. О, вся слава Тебе, Иисус, вся слава, все величие лишь Тебе, Господь. Ведь Ты наш Бог, Господь, ведь Ты наш Бог, и мы славим Тебя на этом месте, Господь. Спасибо за то, что Ты нашел нас, Господь, за то, что отдал Своего Сына, Господь, на эту землю, Отец, чтобы Он страдал за нас, Господь, чтобы потом мы сидели вместе с Ним, Господь, у престола Твоего. Мы благодарны Тебе за все. Давайте еще раз поблагодарим Его за то, что Он сделал, за то, что Он пришел на эту землю. Вся слава Тебе, Иисус, о Господь.
Amen. Amen. Дайте Богу больше славы. Я думаю, что это хорошо. Он достоин On больше donne la славы. gloire au Seigneur. Amen. Amen. Наш Бог достоин славы. Notre Dieu mérite la. Хочу поздравить каждого из вас с Рождеством Христовым. Je veux souhaiter bonne fête de Noël à chacun d'entre И nous. я рад вас всех видеть на этом месте. Je suis Аминь. très content de vous voir dans cet endroit. И на самом деле Бог благ, и Он прекрасен. En réalité, Dieu est bon et merveilleux. И, конечно, мы с вами, я уверен в этом, уже перешли этот уровень, когда мы еще спорим, когда это будет 25-го, 24-го или 30-го, или... Я думаю, что мы все с вами понимаем прекрасно, что речь не идет именно о том, когда именно числе, о том, что тот факт, что он родился. Et je pense que nous sommes passés à ce niveau. Nous ne sommes pas là à discuter quand est né Jésus, le 25, le 30. Nous sommes passés à un niveau où il est vraiment né. И потому что наше спасение это благодаря тому, что Иисус умер и воскрес. Et notre salut, c'est du fait que Jésus est né, est mort et puis ressuscité. Мы понимаем, что он не мог умереть, если бы он не родился. Nous comprenons qu'il ne pouvait pas mourir sans avoir été né. Поэтому рождение его это прекрасный праздник для нас. Voilà pourquoi sa naissance est une fête merveilleuse pour nous. И повторяю, что мы не вдаемся в этих, так скажем, спорах, когда и где и так далее. Суть не в этом. Je répète que nous ne rentrons pas dans les discussions pour dire où, quand il est né. Ce n'est pas ça la vraie chose. Факт, он однажды родился. Le fait qu'il est un jour né. И я даже могу использовать другое выражение. Он, наш Бог, воплотился. Je peux utiliser une autre expression que notre Dieu a pris la condition humaine. Потому что он всегда был, Иисус Parce Христос. qu'il a toujours été Он Jésus-Christ. от начала всегда был. Il a toujours été dès le И début. просто пришло время, когда он воплотился. Il est arrivé un temps quand il a pris la condition И humaine. как написано в Библии, тело уготовано мне. Comme il est écrit dans la Bible, le corps qui m'a été préparé. Значит, было тело, которое уготовано, чтобы он мог вместиться в это тело. Et ça veut dire qu'il y avait un corps qui a été préparé pour qu'il puisse se contenir dans ce corps. Amen. Amen. Поэтому для христианина, на самом деле, Рождество – это каждый день. Voilà pourquoi pour un chrétien, la fête de Noël, de la naissance de Jésus, c'est tous les jours. Каждый день, на самом деле, Иисус, он родился, он жив, он в наших сердцах жив, он жив везде у нас. En réalité, il est né, il vit, il est dans nos cœurs, il continue à vivre. Поэтому сегодня слово, которое я имею, Voilà pourquoi aujourd'hui, la parole que j'ai pour vous, возможно, мы не пойдем в привычном стиле, как есть рассказывать о том, что там были ангелы, которые вот прошли там длинный путь, потом пришли, увидели там Марию, Иосиф и так далее. Возможно, мы так не пойдем. certainement, nous n'allons pas partir dans le style traditionnel qu'on est habitué, qu'il y avait les anges qui sont venus, il y a les mages, on a vu Marie. Certainement, on ne va pas aller dans cette direction. Но я хочу сегодня немножко сделать акцент на другое. J'aimerais mettre l'accent sur autre chose. Если можно, детей перемешайте, потому что они мешают. Если можно, пожалуйста, делегация наша прекрасная, вот, можно, или с этой стороны, они немножко отвлекают. Не выйти, вы можете в зале, ну, именно в зале, ну, просто в другие места садитесь. В зале. Извините, я вас не выгоняю из зала, просто вы немножко, ну, иногда отвлекает, и она записывается, кстати, между прочим, тоже. Хорошо, вы простите, пожалуйста, такие моменты, они бывают, так что все в порядке. Аминь. Итак, Et voilà, слово, которое я буду сегодня с вами делиться, название моей темы, le thème de la parole que je vais partager avec vous aujourd'hui, слово верное и достойное принятие. une parole certaine et digne d'être reçue. Слово верное и достойное принятие. Une parole certaine et digne d'être reçue. Это слова, которые однажды в своем послании написал апостол Павел, когда он писал Тимофею. Et ce sont les paroles qu'avait écrit l'apôtre Paul dans une de ses lettres à Timothée. И когда мы читаем внимательно Библию, Et quand nous lisons attentivement la Bible, мы можем увидеть, что это выражение слово верное, et nous pouvons voir que l'expression la parole digne, или же это словосочетание вместе, эти слова, когда они идут вместе,
ou bien le fait qu'on a mis ces deux mots ensemble, Apostol Pavel ikispozwe 4 razy. l'apôtre Paul l'a utilisé 4 fois. I ja хотел бы сегодня чтобы мы рассмотрели, что он хотел этим сказать, и мы поймем суть настоящего Рождества. Et j'aimerais qu'on puisse voir avec vous en profondeur qu'est-ce qu'il voulait dire par cela, et nous allons comprendre c'est quoi la naissance ou bien la fête de Noël. Потому что когда мы говорим о Рождестве, Parce que quand nous parlons de la fête de мы Noël, c'est la говорим о naissance, рождении младенца. nous parlons de la naissance d'un enfant. Да, он родился. Oui, l'enfant est né. Точно так же можно по аналогии или же провести параллель с нами. Et on peut également mettre un parallèle, faire un parallèle, l'analogie du fait que c'est avec nous également. Мы также рождаемся свыше, или же Христос рождается внутри нас. Et nous également, nous sommes nés de nouveau, ou bien Jésus est né en nous. Когда мы смотрим Евангелие от Луки, 2 главу, стих 40, Quand nous voyons l'évangile de Luc, le chapitre 2, le verset 40, написано здесь такие слова. il est écrit: Младенец же возрастал и укреплялся духом, исполняясь премудрости, и благодать Божия была на нем. L'enfant croissait et se fortifiait, étant rempli de sagesse, et la grâce de Dieu était sur lui. Итак, младенец же возрастал. L'enfant croissait. Значит, мы должны понимать одно. Рождество это, знаете, это праздник, да, но Христос родился, но мы понимаем, что Христос, он не оставался младенцем, он возрастал. Oui, nous comprenons que la fête de la naissance de Jésus, c'est une fête, l'enfant est né, mais il n'est pas demeuré enfant, il a continué à croître. И словно так, как и мы верующие, когда мы рождаемся свыше, нам также нужно возрастать, укрепляться. De la même façon que nous autres, comme chrétiens, quand nous sommes nés de nouveau, nous devons également grandir. Столько верующих мы видим просто они Рождество празднуют постоянно, ежегодно, Рождество празднуют и так далее, но в духовной сфере, в духовной жизни нет особых перемен. Et combien de fois on a vu des chrétiens que chaque année, d'année en année, ils sont en train de fêter la naissance de Jésus, mais sur le plan spirituel, eux, ils ne grandissent pas. Иисус пришел просто не для того, чтобы мы праздновали каждый год, но для того, чтобы мы возрастали. Jésus n'est pas venu pour que nous fêtions chaque année sa naissance. Il est venu pour que nous puissions croître. Если ты рос, если ты родился, чтобы ты мог расти. Et si tu es né de nouveau, que tu puisses grandir. Укрепляться в благодати. То есть уже благодать, которая дана тебе, или же которая приготовлена для тебя, для того, чтобы позволить или помочь тебе возрастать и укрепляться. Te fortifier dans la grâce parce qu'il y a une grâce qui a été déversée pour t'aider à grandir. Точно так же это касается именно тоже. De la même façon que ça me concerne également. Нам всем нужна благодать для того, чтобы возрастать. Nous avons tous besoin de la grâce pour grandir. И апостол Павел, Et l'apôtre Paul, первое послание Тимофея, le premier livre de Timothée, первую главу, le premier chapitre, стих будет 15. le verset 15, Пусть это будет открыто. que ça soit ouvert. Как я говорил, Il écrit: тут написаны такие слова. Верно и всякого принятия достойно слова, что Христос Иисус пришел в мир спасти грешников, из которых я первый. C'est une parole certaine et entièrement digne d'être reçue, que Jésus-Christ est venu dans le monde pour sauver les pécheurs, dont je suis le premier. Верно и всякого достоинства принять, что Христос, Он пришел в мир, Он пришел в мир. Digne et certainement d'être reçu parce que Jésus est venu dans le monde. Он пришел. Il est venu. Знаете, чтобы прийти, надо прежде где-то быть. Pour venir, il faut être quelque part d'abord. То есть он был где-то, он просто решил прийти. То есть, как Библия говорит, что пришло полнота времени. Et il était quelque part, il a décidé de venir, comme dit la Bible, il y a eu l'accomplissement de tout ce qui a été prévu. И Иисус, Он пришел. Et Jésus est venu. Поэтому Рождество, Voilà pourquoi la naissance, la fête de la прежде naissance, всего, это радостная весть. avant tout cela, c'est une bonne nouvelle. То, о чем однажды ангел говорил. Ce que l'ange a déclaré une fois Не бойтесь, это Лука 2, 10, 11. dans le livre de Luc 2:10, il est écrit: ne craignez Написано, point. не бойтесь, я возвещаю вам великую радость, которая будет всем людям. Il dit: n'ayez pas peur, je vous apporte la bonne nouvelle qui sera bonne pour tout le monde.
Я возвещаю вам великую радость, которая будет всем, не отдельным категориям людей, не какой-то нации одной, всем людям. Je vous annonce une bonne nouvelle, pas pour une certaine catégorie de personnes, bien d'une nation, mais pour tout le monde. И в чем заключается эта радостная новость? En quoi consiste cette bonne nouvelle? Ибо ныне родился нам, то есть ангел говорит вам, то есть это нам, Спаситель Христос. Et l'ange dit, maintenant est né pour vous le Jésus-Christ. То есть, другими словами, Мессия родился, Христос, Мессия. En d'autres mots, le Messie y est né. Итак, Рождество – это благая весть. La fête de la naissance de Jésus, c'est une bonne nouvelle. Маленькая, я открываю скобки, я закрываю их сразу. Знаете, ангел говорит, я возвещаю вам радостную весть, благую весть, которая будет всем людям. Et l'ange déclare, je fais une petite parenthèse, que je vous annonce une bonne nouvelle, une nouvelle heureuse qui sera bonne pour tout le monde. Значит, добрые вести, хорошие новости – это всем людям. Но не все новости всем людям надо знать. C'est-à-dire que des bonnes nouvelles, c'est bon pour tout le monde, mais ce n'est pas toutes les nouvelles que tout le monde doit connaître. Сплетни – это не для всех. Ceux qui disent des choses contre les autres, ce n'est pas bon pour tout le monde. Сплетни не надо. То есть, радостную весть раздавай. Но если чью-то весть, зачем кому-то это нужно? Et des mauvaises nouvelles, ce n'est pas bon pour les autres, mais si c'est une bonne nouvelle, c'est bon pour tout le monde. Amen. Amen. Очень часто мы, христиане, мы делимся всеми вестями, только не благую. Et parfois, nous, comme chrétiens, nous partageons toutes les nouvelles, mais nous ne partageons pas la bonne nouvelle. Но нам сказано, Il nous a été dit, благая весть должна быть всем людям. la bonne nouvelle doit être partagée à tout le monde. Хорошо, оттуда выпрыгиваем. Дальше идем. Et ok, on sort de là-bas, on continue. 1 Тимофея 1:15. Le premier livre de Timothée, Верно, апостол говорит, верно и всякого принятия, достойно слова. 1 Тимофей 1:15. 1 Тimothée 1:15. toute написано, c'est une parole certaine et entière digne d'être reçue. Амен. Amen. В чем заключалось, что Христос пришел в мир спасти грешников? En quoi que cela consistait? Que Jésus est venu sur la terre pour sauver le pécheur. Вот суть, вот сердцевина Рождества. Voilà le cœur même de la fête de la naissance de Jésus. Это не подарки, это не волхвы, это не все, что вокруг и так далее. Вот основная цель, сердцевина – это спасение грешников. Voilà, c'est pas les mages qui sont venus, c'est pas les cadeaux, mais le cœur même de la fête, c'est de sauver le pécheur. Amen. Amen. Итак, Et voilà. Рождество имело место быть, потому что были грешники. La naissance ou bien la naissance de Jésus a eu lieu parce qu'il y avait le pécheur. И нам нужно понимать, что это в наши дни сейчас идет разный спор. Иисус был или не был, кто его знает, вдруг он не родился, вдруг это миф. Et dans notre temps, les gens se posent des questions. Est-ce que Jésus a existé? Il n'a pas existé? Может быть, это просто миф какой-то. Peut-être seulement un mythe comme ça. Но мы должны понимать одно, что когда апостол Павел писал это послание, Nous devons comprendre quand l'apôtre Paul écrivait son épître, были еще современники Христа, которые были живые. il y avait encore des chrétiens qui étaient encore vivants, Les contemporains, les gens. les contemporains. То есть были современники Христа. Il y avait des contemporains qui étaient encore vivants. То есть в наши дни мы не видели, есть люди, которые видели его наяву, которые, возможно, даже были, когда его пригвоздили. То есть он писал это не в то время, когда уже прошло 200 лет и так далее. Et quand l'apôtre Paul écrivait cette épître, il y avait des souvenirs qui étaient là, qui avaient vu certainement comment on avait mis Jésus à la croix. И в то время оно не оспаривало сам факт, оно не оспаривало, что Иисус был и он родился. Это даже спору не подлежало, потому что люди видели на самом деле, как все происходило. Il n'y avait pas de discussion là-dessus parce que les gens savaient que, oui, ils ont vu comment ça s'est passé. Итак, Et voilà. апостол Павел говорит нам, L'apôtre Paul nous déclare что Иисус пришел que Jésus est venu как решение вопроса греха. comme la solution de la question du péché. Как решение. И Павел сразу
позиционирует себя, он говорит, я первый грешник, я первый человек, ради которого Иисус пришел на эту землю. Et l'apôtre Paul se positionne comme moi, je suis le premier pécheur pour lequel Jésus est venu. Другими словами, это просто благодать Божья, потому что если не благодать Божья, то я, учитывая то, что я натворил, я не могу даже поднять мой взор и смотреть на небо. Et de l'autre côté, il montre que c'est juste par la grâce de Dieu, parce que par rapport à ce que j'ai vécu, ce que j'ai fait, je ne suis pas digne d'élever ma tête de voir vers lui. В чем суть радостной вести? En quoi cette bonne nouvelle? Теперь каждый человек, который на этой земле, Maintenant, chaque personne sur cette terre, он потенциально имеет шанс на спасение. il a le potentiel et avoir cette chance d'être sauvé. Аминь. Аминь. Каждый человек, независимо, что он натворил, независимо, что он сделал, перед Богом он имеет шанс на спасение. Иисус пришел именно ради каждого человека. Et chaque personne, peu importe ce qu'il a pu faire dans sa vie, il a la chance devant le Seigneur d'être sauvé. Это то, что нам с тобой теперь нужно распространять. Именно это и есть благая весть другим людям, что послушай, дорогой, для тебя Иисус Христос родился для того, чтобы ты больше не жил в грехах, чтобы больше ты не жил без Него, чтобы ты стал на Его стороне. Et c'est la bonne nouvelle que nous devrons partager à tout le monde, que Jésus est venu, il est mort, il est venu sur cette terre pour que toi tu puisses avoir le salut. Благая весть не в том, что приходи к Богу, у тебя будет 8 домов, приходи к Богу, у тебя будет 3 машины, приходи к Богу, у тебя я не знаю что, не в этом благая весть. La bonne nouvelle n'est pas du fait que de dire à une personne, viens au Seigneur, tu vas avoir les maisons, tu vas avoir les voitures. Non, ce n'est pas en cela que consiste la bonne nouvelle. Благая весть, она прежде всего духовная. La bonne nouvelle est d'abord spirituelle pour tout le monde. Это спасение людей, спасение душ человека. C'est le salut de l'âme de l'homme. Amen. Amen. В этом им благая весть. Он И он пришел сила. умереть за грешником. Поэтому ты и я в наших устах должна быть благая весть. Voilà pourquoi toi et moi, dans notre bouche, doit être la bonne nouvelle. Рождество – это радостная весть. La nativité de Jésus, c'est la bonne nouvelle. Не бойтесь, я возвещаю вам, всем людям миру, великую радость. N'ayez pas peur, je vous annonce la bonne nouvelle à toute la personne, à toute l'humanité. Хорошая новость. Une bonne nouvelle. Рождение Сына Божьего или воплощение Бога человека. La naissance de fils, l'enfant de Dieu, ou encore le fait qu'il a pris la condition humaine. Во-вторых, Рождество – это также весть надежды. La naissance de Jésus est également un message d'espoir. Книга 2 Иоанна 1:2. 2 Иоанна, 2 послание Иоанна 1:2 написано. Dans le premier livre de Jean, 2 Jean 1:2. 1 Jean 1:2. Non, 2 Jean, 2 послание Иоанна, 1 глава, стих 2. Написано: «Ибо жизнь явилась, и мы видели и свидетельствуем, и возвещаем вам всю вечную жизнь, которая была у Отца, и явилась нам». Car la vie a été manifestée, et nous l'avons vue, et nous lui rendons témoignage, et nous vous annonçons la vie éternelle qui était le sien de Père, et que nous avons été manifestée, qui nous a été manifestée. Жизнь вечная, она была у Отца, и эта жизнь явилась нам. Иисус, Он принес вечность, Он снова вернул вечность на этой земле. Он дал тебе и мне вечность. Теперь мы с тобой вечно живем. Et la vie éternelle était au Père. Jésus est venu, il nous a apporté cette vie éternelle. Maintenant, nous pouvons avoir cette vie éternelle par le canal de Jésus-Christ. Наша жизнь не заканчивается этой земной жизнью. Notre vie ne s'arrête pas sur cette vie terrestre. Есть и дальше жизнь. Il y a encore une autre vie. Амен. Amen. И эта жизнь здесь, она нужна. Мы ее живем, проживем с Богом. Et nous avons notre besoin de cette vie sur terre parce que nous la vivons avec Dieu. Но также мы знаем, куда мы идем. Et de la même façon, nous savons où nous partirons. Писание говорит нам, La Bible déclare, 1 Тимофея, 4 главу, dans le premier livre de Timothée, le chapitre 4, с 8 по 11 я читаю. à partir du verset 8 jusqu'au verset 11, Ибо телесные упражнения мало полезно, а благочестие на все, имея обетование жизнь настоящее и будущее. car l'exercice corporel est utile à peu de choses,
tandis que la piété est utile à tout, ayant la promesse de la vie présente et celle qui est à venir. 26 maditi slova eta vierna i всякого принятия достойно, ибо мы для того и трудимся и поношение терпим, что уповаем на Бога живого, который есть Спаситель всех человеков, а наипаче верных. Le verset 9 au verset 10, c'est là une parole certaine et entièrement digne d'être reçue. Nous travaillons en effet et nous combattons parce que nous mettons notre espérance dans le Dieu vivant, qui est le sauveur de tous les hommes, principalement des croyants. Проповедуй это и учи. Déclare ces choses et enseigne-les. Это то, что Павел говорит Тимофею. C'est ce que l'apôtre Paul dit à Timothée. Когда мы это рассматриваем, Et quand nous regardons cela, написано здесь о телесных упражнениях. il est écrit ici de l'exercice corporel. А что анималы полезны? Тут не написано, что они не полезны. Они полезны. Il est écrit ici, cet exercice corporel est peu utile, mais on n'a pas dit que ce n'est pas utile. Поэтому, пожалуйста, упражнения физические это нормально, джим, все остальное это нужно, это хорошо. Voilà pourquoi l'exercice corporel c'est bon, aller au gym c'est une Но bonne chose. Бог обращает внимание больше на твой внутренний человек. Mais le Seigneur attire l'attention à ta personne intérieure. Потому что мы с вами готовы каждый день расписанием идти в джим, качать мускулы и так далее, в то время, когда наш дух, наш внутренний человек, он страдает, он бессильный, но мы качаем мускулы физические, а духовной мысли у нас нет. Parce que toi et moi, nous avons des programmes, nous voulons aller au gym, nous voulons faire des exercices corporels pour avoir les muscles. En même temps, notre personne intérieure, il est faible. Так как мы заботимся о своем теле, физическом теле, de la même façon que nous nous occupons de notre corps physique, апостол Павел здесь говорит такие слова. l'apôtre Paul ici déclare ce genre de paroles. Он говорит о благочестии. Il parle de la piété. Он говорит о благочестии, которое полезно. Il parle de la piété qui est utile. Потому что благочестие, оно ведет она нужна и в этой жизни, и она ведет тебя к вечной жизни. Et elle parle de la piété qu'on en a besoin dans cette vie et dans la vie éternelle. Потому что написано здесь, а благочестие на все полезно, имея обетование жизни, настоящее и будущее. Parce qu'il est écrit, la piété est utile à tout, ayant la promesse de la vie présente et celle qui est à venir. Амен. Амен. И 9 стих написано, слово это верно и всякого принятия достойно. Точно так же, как мы читали в 1 Тимофея 1:15. Et ici, il est écrit dans le verset 9, c'est là une parole certaine et entièrement digne d'être reçue, comme nous l'avons lu dans le 1 Timothée 1:15. Благочестие. Что такое благочестие? Ça veut dire quoi la piété? Это образ жизни подлинного христианина. Et ça, c'est un mode de vie conforme à un chrétien. Который выражается в любви к Богу, qui s'exprime par l'amour envers Dieu. И когда вся наша деятельность, она стремится в почитание Бога во всем, что мы не делали. Et que toutes les œuvres que nous accomplissons sont là pour honorer Dieu. Амен. Amen. Амен. Amen. Итак, voilà. Поэтому, когда мы заботимся Voilà pourquoi о своем теле физическом, чтобы быть сильным, quand nous nous occupons de notre corps physique pour qu'il soit fort, то благочестие et la piété, это то, что поможет тебе духовно, то, что является фактически стержнем твоей духовной жизни. Et la piété, c'est ce qui va t'aider spirituellement, c'est ce qui est également important pour toi dans le domaine spirituel. Благочестие. Это то, что в наши дни мы пренебрегаем. Et c'est ce que nous négligeons de nos jours. Мы не заботимся о своей чистоте духовной. Nous ne nous occupons pas de notre propriété spirituelle. Мы заботимся о чистоте внешней. Mais nous nous occupons de la propriété extérieure. Мы заботимся о мысли внешней. Et nous nous occupons de nos muscles extérieurs. Но мы не заботимся о мысли духовной. Mais nous ne nous occupons pas de nos muscles spirituels. Но если благочестие имеет обетование в этой жизни и в будущей жизни, то физические упражнения, они имеют обетование только на этой земле. Они заканчиваются, когда ты умираешь, как бы ни были мускулы, они умирают с тобой.
Et si la piété a une promesse de la vie présente et celle à venir, je peux vous dire que l'exercice corporel n'a la promesse que cette vie, quand vous décédez, elle part également. Как бы мы ни растянули жизнь, как бы мы ее ни растянули, будет время, когда оно закончится. Peu importe comment nous allons étirer la vie, mais il y aura un temps que ça va s'arrêter. Конечно, в Божье назначенное время. Bien sûr, dans le temps que le Seigneur a défini pour cela. Но Mais физические упражнения на это закончатся. et l'exercice corporel va s'arrêter en cela. А благочестие имеет обетование и в жизни этой, и в будущей жизни. Mais la piété a la promesse dans la vie présente et dans la vie à venir. Поэтому настолько важно, чтобы ты и я, Voilà pourquoi il est important, toi et moi, мы заботились que nous nous occupons о том, чем мы питаем свою внутреннюю жизнь. de la question de quoi nous nourrissons notre vie spirituelle. Потому что младенец должен возрастать. Parce que l'enfant doit grandir. Мы читали с вами Лука 2:40, что он возрастал и укреплялся духом. Nous avons lu avec vous l'évangile de Luc, le chapitre 2, le verset 40, que l'enfant grandissait et il remplissait de sagesse. Благочестие связано с твоим сердцем. La piété est reliée avec ton cœur, Потому что там многие вещи, многие решения принимаются. parce que c'est là-bas là où se prend beaucoup de décisions, beaucoup de choses se passent. Оно связано с состоянием твоего внутреннего человека, твоего сердца. C'est relié avec la manière dont est ta personne intérieure. Я не учу закон. Je n'enseigne pas les lois. Я учу благодать Божия, жизнь Божия. J'enseigne la grâce de Dieu, la vie de Апостол Dieu. Павел говорит, что это слово достойно принять, оно верно. Et l'apôtre Paul déclare que cette parole, elle est certaine et digne И d'être если мы reçue. говорим, что верно слово, то, что в 1 Тимофея 1:15, что Христос умер, пришел за грехи, чтобы спасти, но также здесь достойно принятие, что благочестие имеет для тебя немалое значение. Et si, comme on a lu dans le 1 Timothée 1,15, que la parole est digne d'être reçue, ici, quand on parle de la piété, on parle de la piété importante. Есть также ложное благочестие. Il y a également une piété qui n'est pas celle qui doit être. Это когда внешнее исполняется, а внутреннее пренебрегается. Et quand il y a l'extérieur qui se manifeste, mais on ne s'occupe pas de l'intérieur, c'est une piété qui est fausse. То есть когда мы проявляем внешнее, Et quand nous montrons à l'extérieur, то есть когда у нас есть внешнее христианство без внутреннего преобразования. et quand nous avons une chrétienté extérieure sans avoir de changement à l'intérieur, Воля Божья, чтобы мы укреплялись. Младенец, он укреплялся духом. et la volonté de Dieu que nous soyons fortifiés, l'enfant se fortifiait par l'esprit. Он укреплялся. Il se fortifiait. Поэтому, знаете, настолько оно, как правильно, ну, неприемлемо, когда мы занимаемся или имеем просто ложное благочестие, и силы его мы уже отреклись. Нету силы Божьей уже, нету того, что должно быть. Но мы уже идем по инерции, как будучи христианами, все знают, что мы христиане, поэтому этот баннер христианина, мы его носим, но внутри мы давно, далеко уже не таковые. Et quand nous manifestons une piété qui est fausse, nous portons seulement le banner que nous sommes chrétiens, nous fonctionnons par inertie parce que Dieu n'est plus avec nous. Мы говорим о Рождестве, дорогие. Nous parlons de la nativité de Jésus-Christ. Рождество это не только праздник, как шары, все. Это жизнь христианина. Это каждый день жить со Христом. Ce n'est pas juste la fête, mais c'est la vie d'un chrétien, c'est tous les jours vivre avec Jésus-Christ. Благочестие на все полезно. La piété est utile à tout. Благочестие везде оно полезно. Partout la piété, on en a besoin. Жить благочестивой жизнью, оно, поймите, оно везде, оно пригодится. Vivre une vie de piété, on en a besoin partout, И как христиане, comme chrétiens. те, которые празднуют Рождество, Et ceux qui sont en train de fêter la nativité de Jésus. те, которые верят, что Иисус родился и Ceux знают об qui этом, croient que Jésus est né, ils le savent.
это слово также достойно принятия, чтобы мы занимались благочестием также. Et cette parole est digne d'être reçue pour que nous puissions exercer dans la piété. Потому что у благочестия есть связь с нынешней жизнью и с будущей. Parce que la piété a une liaison entre la vie actuelle et la vie à venir. Бог хочет, чтобы мы жили благочестиво в нынешнем веке, как это написано в другом стихе. Comme il est écrit dans un autre passage biblique, que le Seigneur veut que nous vivons la piété dans ce siècle. Итак, Et voilà. это второй момент, когда я говорю, что Рождество – это весть надежды. Et ça, c'est un deuxième. Quand je dis que la naissance de Jésus, c'est un message d'espoir. Надежда в том, что после этой жизни есть другая жизнь. L'espoir du fait qu'après cette vie, il y a une autre vie. И благочестием Et la piété, мы подтверждаем свое христианство, мы держимся этими христианскими принципами. et nous confirmons et nous soutenons les principes chrétiens. И мы радуемся жизни с Богом. Nous sommes contents de la vie avec Dieu. И мы распространяем эту радость другим людям. Et nous essayons de rendre populaire cette vie à tout le monde. И мы не боимся, Et nous n'avons pas peur что и какой-то наш знакомый, qu'un de nos connaissances он пришел в эту церковь, нет разницы в какую церковь, где ты ходишь, или я хожу, или в эту церковь. qui viennent à l'église, peu importe l'église là où tu vas, И peut-être cette когда église, он узнает, чему учат, и он знает, как ты живешь, у него будет два человека разные. et quand tu sauras qu'est-ce qu'on enseigne ici et comment toi tu vis, il va avoir deux personnes devant lui. Именно по этой причине, иногда мы молимся, Господи, пусть человек спасется, только в другой церкви пусть Et спасается. voilà pourquoi parfois nous prions en disant Seigneur que cette personne soit sauvée, mais qu'il ne vienne pas dans notre église, qu'il aille dans une autre église. Потому что он будет удивлен, он не поймет, в чем Parce qu'il serait étonné, il ne va pas comprendre благочестие, святые. la piété. Я говорю, есть люди, которые мы молимся, но мы не хотели бы, чтобы здесь у нас покаялись. Мы не хотели бы. Пусть покаяться там, в Гондурасе, там, в Майами, там пусть покаяться где-нибудь. Но даже не рядом здесь, не в эту церковь. Et il y a des gens pour lesquels nous prions pour eux, nous voulons qu'ils puissent donner leur vie au Seigneur, mais nous ne voulons pas qu'ils puissent donner leur vie au Seigneur dans notre église, que ce soit au Honduras, à Miami ou bien ailleurs. Потому что у этого человека возникнут вопросы. Parce que cette personne aura des questions. Я не пойму. Вроде как вы, я слышу, там, у вас там учат так, Il dit, je ne comprends pas. Certains, chez vous, j'ai entendu qu'ils enseignent de cette façon. а ты как-то по-другому объясни. Toi, c'est comme si tu vis d'une autre manière. Tu peux m'expliquer? Поэтому благочестие, оно нужно. Благочестие не проигрывает. Как говорят, что правда, она всегда правда. Она, хоть тебя будет ночью, это та и самая правда. Тебя будет, она правда. Но когда уже обман, 2-3, приходится постоянно вспоминать. И что я там говорили, что я там не говорили и так далее. Так, ни один человек не видишь до конца так. Et là, comme on dit la piété, on ne perd absolument rien. Mais comme la vérité, c'est toujours la vérité. Que ça soit la nuit, c'est la vérité. Mais si tu as menti aujourd'hui, tu as menti, demain tu as menti, après tu ne vas pas savoir qu'est-ce que tu avais dit. Итак, Et voilà. Рождество – это также весть победы Иисуса над дьяволом. Et la naissance de Jésus, c'est également le message de la victoire de Jésus sur le diable. Библия говорит нам, La Bible déclare, 1 Иоанна 3:8. Первое послание Иоанна, 3 глава, стих 8. «Для сего-то и явился Сын Божий, чтобы разрушить дела дьявола». le premier livre de Jean, il dit qu'il est venu pour détruire les œuvres du diable. Амен. Amen. Поэтому Иисус пришел также Voilà pourquoi Jésus est venu également для того, чтобы разрушить то, что дьявол построил на этой земле. pour détruire tout ce que le diable a bâti sur cette terre. Амен. Amen. Он явился Il est venu для того, чтобы разрушить дела дьявола. pour détruire les œuvres du diable. 2 Тимофея 2:11. Le deuxième livre de Timothée, le chapitre 2, le verset 11. Я читаю и ниже. Je Верно слово, опять верно слово. Это третий раз, когда апостол Павел использует словосочетание «верно слово». Et c'est la troisième fois que l'apôtre Paul utilise cette parole est certaine. Если мы с ним умерли, то с ним и оживем. Si nous sommes morts avec lui, nous vivons aussi avec lui. Если терпим, то с ним и царствовать будем. Si nous persévérons, nous régnerons aussi avec lui. Итак, Et voilà. если мы с ним умерли, Si nous sommes morts avec lui,
Isus umер на кресте. Jésus est mort sur la croix. И Он забрал ключи ада и смерти у дьявола. Il a pris les portes de l'enfer et de la mort au На diable. кресте Он решил вопрос греха. Он отобрал ту власть, которую первый Адам потерял. Sur la croix, il a résolu la question du péché et il a pris la puissance ou le pouvoir que Adam avait perdu. И Он эту власть также передал тебе и мне. Il t'a transmis, moi et toi, ce Чтобы pouvoir. мы, имея эту власть, ходили по этой земле. Et que nous pouvons l'avoir et marcher sur cette terre. Иисус вопрос греха уже решил. Jésus a résolu le problème du péché. Вопрос греха уже решен. La question du péché a été déjà Он résolue. уже решен однажды. Одним приношением Он решил вопрос греха. Il a résolu le problème du péché une seule fois. Он заплатил цену. Il a payé le prix. И дьявол Et le diable не имеет теперь n'a plus власть над тем человеком, который принял рожденного Иисуса Христа. il n'a plus le pouvoir sur la personne qui a reçu Jésus-Christ qui est né. Он имеет власть над человеком, который принял Иисуса как Господа и Спасителя. Il n'a plus le pouvoir sur la personne qui a reçu Jésus-Christ comme son И, Seigneur et son Sauveur. соответственно, и грех тоже не имеет власти. Et par conséquent, et le péché n'a plus non plus le pouvoir. Но у греха есть, кроме власти, Le péché, à part le pouvoir, то есть есть власть греха, il y a le pouvoir du péché, есть вина греха, il y a Ok, on continue, je vais me souvenir. Hein? Есть вина, la culpabilité. il y a la culpabilité du péché И есть последствия греха. et il y a la conséquence du péché. Вот, есть власть греха, Il y a le pouvoir du péché, есть вина греха, il y a la culpabilité du и есть péché последствия греха. et il y a la conséquence du péché. Бог освободил нас от власти греха, Le Seigneur nous a libérés du pouvoir du péché. но от присутствия греха Mais pour la présence du péché, нет. Но. Грех есть везде. le péché, il est partout. Но от власти Бог нам дал силу, Он уже освободил нас. То есть мы уже не под властью греха. De la puissance du pouvoir du péché, le Seigneur nous a donné le pouvoir. Nous sommes plus sous. Как бы грех не имел, как бы он грех не старался притягивать и так далее, ты имеешь, ты и я, мы имеем достаточно сил, чтобы сказать греху нет. Peu importe comment le péché essaie de nous attirer, toi et moi, nous avons assez de pouvoir pour dire non. Но вопрос вины греха, Mais la question par rapport à la culpabilité, Бог уже решил, но ты должен внутри себя согласиться, что у тебя уже нет вины греха, который был совершен когда-то тобою. le Seigneur a déjà résolu ce problème, mais toi, à l'intérieur, tu dois accepter cela, que le Seigneur a déjà résolu ce problème de culpabilité du péché. que tu Вспомните avais. Давид, царь Давид, Rappelez-vous du roi David. он согрешил. Il a péché. Покаялся, пал там, постился, каялся, все, и все хорошо, Бог простил. Il s'est repenti devant le Seigneur l'a pardonné, Но последствия были. mais il y avait des Ребенок conséquences. умер. Mais l'enfant est décédé. Вы понимаете, иногда есть последствия греха. Parfois, les conséquences du péché. Бог прощает грех. Dieu pardonne le péché. Он убирает и последствия иногда. Et parfois, il enlève même les conséquences. Я вам объясню правильно, поймите, что я Je vais имею в vous виду. expliquer, vous allez bien comprendre. Человек de quoi je пошел, parle. он украл, или он убил. Quelqu'un est parti, il a volé, il a tué Вы quelqu'un. не сказать, что пастор учит ересь. Ne dis pas que le pasteur donne un faux enseignement. И он украл, или он убил. Et il a volé, il a tué quelqu'un. Есть церкви, которые служат в тюремное служение. Il y a des églises qui ont le ministère dans les prisons. Вы приходите в тюремное служение. Там сидят перед вами люди, которые совершили там то убийство, то украли, то что, ну, разные преступления. Vous venez dans ce genre de ministère, dans une prison, là où il y a des personnes qui ont tué des gens, qui ont volé, qui ont fait quoi que ce soit. Что мы замечаем? Et qu'est-ce que nous remarquons? Мы проповедуем Et nous apportons la parole, Рождество, la naissance de Jésus, благая весть. la bonne nouvelle. Иисус пришел на эту землю ради тебя. Jésus est venu sur terre à cause de toi. Человек соглашается, он говорит, да, я просто сокрушаюсь, Дух Святой обличает его. La personne le reçoit et l'Esprit Saint le touche. И он кается. Et la personne donne sa vie au Seigneur. Бог прощает грехи Le сразу все. Seigneur directement pardonne tous ses péchés. От этого, что его отпускают с тюрьмы. Ok, de cela quoi? On le fait sortir de la prison?
Иногда есть он там, потому что есть последствия, то есть есть закон. Но со стороны Бога ничего нет. То есть Бог просил, Бог забыл об этом. Et il est là-bas parce qu'il y a des conséquences compte tenu de la loi. Mais par rapport à Dieu, Dieu l'a pardonné, Dieu a tout oublié. Но есть также моменты, когда мы встречали такие свидетельства, человек покаялся, и даже его дело как-то так, через 3 дня, что тут делаешь, приходит прямо, Бог милует его. Бог он Бог. Et parfois, nous avons entendu qu'une personne qui a reçu le Seigneur, et par rapport à son dossier, le Seigneur a fait grâce, et on lui a dit, mais qu'est-ce que tu fais ici? Бог он Бог. Dieu est Dieu. Он будет делать то, что он, как он хочет. Il peut faire ce qu'il veut, comme il veut. Но мы должны понимать, Mais nous devons самое comprendre важное. ce qui est important. Потому что мы будем с тобой говорить о последствиях, только если мы опять попали под грехом. А у нас, мы имеем силу, как сказать, побеждать грех. Поэтому мы даже, по идее, не должны думать о последствиях, так как это вообще нас не должен касаться. Et nous pouvons parler des conséquences avec toi si tu es tombé dans le péché. En fait, nous avons le pouvoir sur le péché, donc nous ne pouvons même pas parler de conséquences parce que ça n'a rien à voir avec nous. Последствия есть, если будет нарушение, если будут эти грехи. Но так как нам дано власть над грехом, то есть ты и я, мы имеем власть. Зачем нам думать о последствиях, если мы имеем власть, мы побеждаем грех? Et la conséquence existe du péché parce que si tu es tombé dans le péché, pourquoi parler de cela s'il nous a été donné le pouvoir sur le péché? Amen. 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 Итак, Et voilà. Иисус пришел Jésus est venu для того, чтобы разрушить дела дьявола. pour détruire les œuvres du diable. И самое главное, и он именно победил грех. Ce qui est important, il a eu la victoire sur le péché. И он дал эту победу над грехом тебе. Il t'a donné le pouvoir, la victoire sur le péché. И какое бы ни было сражение, как бы этот грех он не именовался, как бы он ни назывался, каким бы он ни был грозным, ты имеешь власть над грехом. Peu importe le combat, peu importe le nom de ce péché, toi tu as la victoire sur le péché. Могу услышать амин. Est-ce que je peux entendre un amen? Ты имеешь власть. Tu as le pouvoir. Поэтому, имея власть, ты уже не думаешь о последствиях. Et parce que tu as déjà le pouvoir, tu ne peux pas penser aux conséquences. А смысл, зачем тебе думать о том, что не твое? Pourquoi penser à ce qui ne t'appartient pas? Мы с тобой должны думать о том, что мы победители, мы имеем победу над грехом. Nous devons, toi et moi, penser du fait que nous sommes victorieux. Nous avons la victoire И sur le над péché. всеми делами дьявола. Et sur toutes les œuvres du diable. Поэтому это верное слово, что если мы умерли с Ним, то с Ним и воскресли. Когда Иисус умер, мы были в Нем. Когда Он одержал победу, мы в Нем. И Он воскрес, мы также воскресли вместе с Ним. Et nous devons, la parole est digne parce que quand Jésus est mort, il est mort. Quand il a eu la victoire sur le péché, nous étions avec lui. Quand il est mort, nous sommes morts également avec lui. Quand il est ressuscité, nous étions également avec lui. Конечно, здесь я того, что времени мало, я хочу, я просто уточню также момент такой, что также, если мы с Ним побеждаем, мы также с Ним и страдаем. Et j'aimerais également souligner ici, parce qu'il y a passé du temps, si nous avons la victoire avec lui, nous souffrons également avec lui. Я не говорю, когда мы страдаем, закон, если есть страдание, который закон, то есть, как я говорю, человек нарушил, и он говорит, я страдаю. Нет, когда мы страдаем из-за Христа. Et je ne parle pas, c'est quand nous souffrons parce que nous n'avons pas respecté la loi. Parce que si tu n'as pas respecté la loi, il y a des conséquences. Mais je parle quand nous souffrons à cause de Jésus-Christ. То есть именно из-за имени Иисуса Христа нас как поносят, или же из-за имени Иисуса Христа нас где-то не пускают именно из-за твоих христианских убеждений. Вот за эти страдания речь идет. Et on parle des souffrances, des mauvais traitements par rapport au fait que tu as connu Jésus, du fait que tu es chrétien, tu suis Jésus-Christ. Не то, что ты там превысил скорость, или на телефон там говорили по телефону, тебе остановили там минус 4 пункта, минус 4 балла, 4 пункта, и ты говоришь, о, дьявол, ты поражен. При чем тут дьявол? Et on ne parle pas du fait que tu as dépassé la vitesse autorisée ou bien tu étais au téléphone au volant, on t'a enlevé 4 points. On ne parle pas de ça pour dire que le diable, tu es vaincu. Non. Когда меня сняли 4 балла, там дьявол не был при чем. Я взял телефон, я говорил по телефону. Дьявол, при чем тут дьявол там? Quand on m'a enlevé 4 points, le diable n'était pas là. C'est parce que j'ai pris le téléphone, je parlais au téléphone quand je roulais. И разрушать его дела там, что разрушать? Et détruire ces œuvres là-bas, qu'est-ce qu'il faut détruire? Просто можно молиться, Боже, милость Твоя. И все. Priez Seigneur ta grâce. Аминь. Amen. То есть это не страдание за Христа, это не страдание за веру. Это ты просто зашел и ты нарушил. То есть, знаете, есть то, что срабатывает. Ты нарушил, есть срабатывает, и все. Тут это закон природы, это закон, который есть.
Ce n'est pas la souffrance par rapport au fait que tu connais Jésus, bien tu sers le Seigneur. C'est parce que tu es allé à l'encontre des lois prescrites. zima na ulithi tipa sana koji razete patu tses vremia galva balit litam sio maladio ja sobena kodi tie stakimi bruke mi stakimi ifsio balit vies ifsio kolor miors ifsio i patom tses vremia ho ni mangu imediatie malitis chemti du malgati maladoi. Et dehors c'est l'hiver, tu ne t'habilles pas bien, tu te protèges pas. Tu t'habilles légèrement et avec le temps tu deviens malade. Tu dis le diable est contre toi. Как? Причем тут дьявол? Ну понятно, что в конце концов дьявол виноват, понятно. On comprend qu'en fin de fin c'est le diable qui toujours Он обманул меня. Поэтому я... Ну, зима на улице, ну одеваться теплее, это же зима, ну. Mais dehors c'est l'hiver, il faut bien s'habiller. Без головных убора, все на брате, без головных убора там все. Прическа показывает, все. Потом голова болит сильно, прекратите молитесь, пожалуйста. Et après tu as mal à la tête, tu dis venez prier pour moi s'il vous plaît. Извини. Excusez-moi. Не искушай Господа. Ne tente pas le Seigneur. Амин. То есть это не страдание ради Христа, это страдание, ты сам пошел, где там ули называется, да? Ули, да? Где эти осы. Они там себе спокойно сидели с пчелой, ты туда пошел, потрогал, и потом говоришь, Господи, помоги. Причем, что ты там искал? C'est pas les souffrances à cause de Jésus-Christ. Toi-même, tu es parti toucher le nid d'abeilles et ils ont sauté sur toi, tu commences à crier, aidez-moi, aidez-moi. Амин. Это не страдание за Христа. Ce n'est pas les souffrances à cause de Jésus-Christ. Мы с ним побеждаем, но также мы с ним страдаем, когда из-за твоих убеждений, из-за твоей веры, иногда какой-то пост на работе, ты не пробиваешь туда. Почему? Потому что ты христианин, и они об этом знают. То есть вот это какие-то сложные моменты такие, вот это за Христа, это из-за твоих убеждений христианских. Et quand on parle de souffrance avec Jésus-Christ, c'est par rapport à tes convictions de Jésus, que tu es chrétien, que tu as reçu Jésus-Christ au travail, tu as des mauvais traitements, tu es discriminé à cause de cela. Amen. Amen. И последнее. Et en Дайте dernier, мне еще 5 минут и все, заканчиваем. j'ai encore 5 Последнее. minutes. La fin. Рождество – это даяние, это дар Бога человечеству. Et la naissance de Jésus-Christ, c'est un don de Dieu à l'humanité. Мы знаем все места Писания, ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного. Et nous savons tous ce passage qui dit que Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique. Поэтому Рождество – это дар, это даяние, когда Бог дал самое ценное, которое у Него было. Voilà pourquoi la naissance de Jésus, c'est un don à l'humanité. Le Seigneur a donné ce qui avait été de plus valeureux pour lui. И последний стих, когда речь идет именно словосочетание апостола Павла. Et nous allons lire encore les derniers mots, les expressions utilisées par l'apôtre Paul. Это послание к Титу. C'est l'épître de Tite. Вообще нужно читать с 3 по 8, но я только читаю 8 стих. Хорошо, чтобы время сократить. En principe, il faut lire le chapitre 3 du verset 8 au verset 10. Du verset 3 au 8. Du verset... С 3 по 8, но мы только будем читать 8 стих. Et nous allons lire seulement le verset 8. Написано, слово это верно. И я желаю, чтобы ты подтверждал о всем, дабы уверовавшие в Бога старались быть прилежными к добрым делам. Это хорошо и полезно человеком. Cette parole est certaine, et je veux que tu affirmes ces choses, que ceux qui ont cru en Dieu s'appliquent à pratiquer de bonnes œuvres. Voilà Amen. Ce qui est bon et utile aux hommes. То есть, ça veut dire, Рождество, la naissance de Jésus, это даяние, это дар, который Бог дал человечеству. C'est un don que le Seigneur a fait à l'humanité. И здесь апостол Павел так говорит, что слово это верно. Et l'apôtre Paul déclare ici que cette parole est certaine. Чтобы мы были прилежны к добрым делам. Pour que nous appliquons à pratiquer de bonnes œuvres. То, что сегодня, когда наш служитель, ce que nous avons vu ici comme nos serviteurs, они были в больнице. Ils étaient à l'hôpital. И когда Лера, Валерия рассказывала, quand Valérie a expliqué ici, это добрые дела. Ça, ce sont les bonnes œuvres. Акции, которые, возможно, вы там на Facebook где-то видели ролик,
когда Юля выступает, и она говорит на самом деле, что это Рождество, да, но мы можем для кого-то что-то принести доброе. Et c'est comme ce que vous avez vu sur Facebook, nous avons fait une action pour dire que oui, c'est la naissance de Jésus-Christ, mais nous pouvons apporter quelque chose de bon. И в Инстаграме этот ролик есть. И nous О avons- чем речь идет? Il y avait cette vidéo également à Instagram. On parlait de quoi? Чтобы мы творили добрые дела. Que nous accomplissons des bonnes œuvres. Амин. Amen. Амин. Amen. Конечно, подобным Bien делам sûr. легче купить утюг жене, который давно она просила. Конечно, доброе дело. C'est beaucoup plus facile d'acheter le fer à repasser à ta femme qui t'a demandé depuis longtemps. C'est une bonne На œuvre. Рождестве. Но À la fête de Noël. не об этом речь идет. Mais on ne parle pas de cela. Доброе дело, когда ты делаешь тому, кто это не заслуживает. Бог послал самого дорогого в то время, когда мы были грешниками. Мы не стали уже лучше. То есть, когда Бог послал Сына, мы были еще грешниками. То есть, кому, но не нам было бы. Et les bonnes œuvres, ce n'est pas à celui qui mérite. Quand le Seigneur a envoyé son Fils, nous étions encore des pécheurs, nous étions encore dans le péché, nous n'étions pas bons. То есть, Он отдал Il a тем, donné. которые, по идее, ну никак не могли заслужить. Il a donné son Fils à ceux qui ne le méritaient pas. Поэтому Рождество – это также время, Voilà pourquoi la naissance de Jésus, c'est aussi le temps. когда ты и я, Quand toi et moi, мы можем упражняться и еще быть более прилежным, не только на Рождестве. Вообще нужно постоянно быть прилежным к добрым делам. que nous pouvons nous pratiquer à des bonnes œuvres. Какую-то часть твоего дохода должен пойти к тем, не только там, действительно в церковь, пожертвование, дай нуждающимся отдельно, которые даже ты не знаешь. Peut-être une partie de tes revenus donne à d'autres personnes que toi tu connais même pas. Какой-то qui ont маленький besoin. бюджет, пусть уходит в никуда, имеется в виду, сей в те, которые ты не знаешь. Peut-être un petit budget, tu dois s'aimer à des personnes que tu ne connais pas. А пастор вдруг он пойдет, он выпьет еще. Кто Là, знает? c'est peut-être tu vas prendre pour aller acheter l'alcool. Но ты же не грешишь. Mais toi, tu ne pêches pas. Ты же не грешишь у нас. Toi, tu pêches pas. Ну, хочешь, дай ему деньги и контролируй его всю жизнь, следи. Si tu veux donner l'argent, tu vas le contrôler toute la vie. Благослови и забудь. Bénis-le et oublie. Можешь купить что-то такое конкретное, там, хлеб, там, в Макдональдс, заходи, пойди, возьми его. Купи ему что в Макдональдс, готов уже, вот, пожалуйста, возьми себе, если... Пожалуйста, делай доброе что-нибудь. Скажи, пастор, у меня вообще ничего нету. Послушайте, Бог не просит тебе давать из того, что у тебя нету. Всегда Бог говорит, исходя из того, что у тебя есть. Si tu veux bénir lui, achète-lui quelque chose au McDonald's, tu lui donnes. Tu peux dire, Seigneur, pasteur, je n'ai rien. Non, le Dieu ne te demande pas ce que tu n'en as pas. В истории о женщине, которая разбила алавастровый сосуд, да, который маслом потом как обливала, ну как сказать, мазала, да? Мазала, написано, Иисус говорит такие слова. Бедный всегда будет иметь с собой. Она это сделала для меня, она сделала, что смогла. Вот такие, именно так написано. Она сделала, что смогла. Et dans l'histoire de la femme qui a déversé le parfum sur Jésus, il est écrit, les pauvres, vous allez toujours avoir avec vous, mais elle a fait ce qu'elle pouvait. Она сделала, что смогла. Elle a fait ce qu'elle pouvait. Сделай то, что ты можешь. Fais ce que tu peux faire. Но ты можешь что-то Mais tu делать. peux faire quelque chose. Аминь. Amen. Ты и я, мы можем. Toi et moi, nous pouvons. Поэтому добрые дела, Voilà pourquoi les bonnes они œuvres, нужны. on en a besoin. Они нужны. Бог был первый, который показал Dieu est le пример. premier qui a montré l'exemple. Он послал Сына, Он отдал Сына, Il a когда envoyé, il a donné мы son Fils. ничего даже не заслуживали. Et quand nous ne le méritions pas, Он дал самого дорогого. il a donné ce qui est de plus valeureux. Возможно, о Рождестве вы ожидали в другом контексте, я немножко пошел другим путем. Peut-être par rapport à la nativité ou bien la fête, la naissance de Jésus, vous avez attendu une autre manière de prêcher. Возможно, я не пел тут колыбель, Certainement, je n'ai pas chanté ici les fêtes de Noël, но младенец должен возрастать. mais l'enfant doit grandir, doit croître. Церковь, мы должны возрастать. L'Église, nous devons grandir. Аминь. Amen. Слава Богу. Пусть Gloire Бог à Dieu. благословит Que le нас. Seigneur nous bénisse. Слава Богу. Я напоминаю, что в этом году мы акцентируемся на то, что мы поздравляем Иисуса с днем рождения. И через все добрые дела, которые мы делали, мы служили людям для того, чтобы послужить Иисусу. Но есть отдельное определенное служение, определенный акт, который мы
напрямую отдаем Иисусу. И действительно, наши финансы, наши десятины – это когда мы напрямую отдаем Иисусу то, что принадлежит Ему. Когда Господь Иисус, Он спустился на землю с небес, Он смирился, Он родился в хлеву, для Него это был акт смирения, для Него это был акт любви, потому что, я бы не хотела спуститься с небес на землю для того, чтобы родиться в хлеву и еще и служить тем, кто будет тебя оскорблять, не принимать и потом распнет. Но у Него была эта любовь, у Него была эта милость, у Него было это сострадание к нам, и у Него было это смирение. И я думаю, что в этот рождественский день, в этот рождественский, мы должны по-особенному поздравить Иисуса с днем рождения. И так же, как акт нашего смирения, как акт нашей любви, посеять десятину. Я призываю вас посеять, отдать ваши десятины и приношения. Вы можете подходить сейчас. Также в Деянии 20 главе 35 стихе написано: «Во всем, что бы ни делал, я показывал вам пример того, как, трудясь, мы должны помогать слабым, помня слова Господа Иисуса. Блаженные давать, чем принимать». И действительно, Иисус, Он нам показывал пример, и Он нам наставлял на то, что мы должны отдавать, нежели принимать. Принимать подарки – это классно, но я думаю, что намного лучше, вместо того, чтобы подарить подарок соседу или брату, лучше посеять это в Бога. Посеять, потому что именно от этого будут умножаться ваши финансы, от этого будут умножаться ваши доходы. Я поэтому побуждаю вас действительно в это рождественское время сеять немного больше. И сеять не только десятинами, но также приношениями. Сеять сверх того, что вы должны Богу отдать. И также сеять вашего ближнего, который нуждается. Не просто другу или подруге, потому что так принято и потому что нужно сделать приятно, но действительно тому, у кого нету этого. Тому, кто нуждается в какой-то помощи или в какой-то монете. Слава Тебе, Господь! Мы благодарим Тебя, Господь! Мы благодарим Тебя за то, что Ты, Иисус, Ты смирился, и Ты в смирении пришел на эту землю. Ты родился в яслях, Бог. Господь, Ты проявил свою любовь через этот акт, Бог. Через то, что Ты пришел, Ты показал, насколько Ты любишь и насколько Ты готов смириться, проявляя свою любовь. Господь, действительно, давай нам эту же любовь в сердце. Господь, чтобы мы смирялись, проявляя любовь. Господь, чтобы мы смирялись, проявляя любовь, Отец. Господь, чтобы мы отдавали Тебе то, что Ты нам подарил. Господь, мы никогда не сможем Тебе отдать столько же любви, сколько дал Ты нам. Но, Бог, мы будем стараться, чтобы отдавать Тебе, отдавать и отдавать. Господь, не по принуждению, не по закону, не потому, что так научили, но по любви, Бог. Потому что Ты нас возлюбил, и мы также от Тебе. Мы также хотим угодить Тебе. Мы хотим сделать Тебе приятно, папочка. Мы хотим Тебя отблагодарить. Господь, наши финансы никогда не восполнят то, что Ты сделал для нас. Но, Господь, прими это семя, Господь, которое мы приносим в Твой дом, которое мы приносим для Тебя, папочка. Это наш подарок Тебе на день рождения. Мы благодарим Тебя за эту возможность, Господь, отдавать Тебе. Мы славим Тебя, Твое святое имя. Мы просим, благословляй эти финансы, умножай эти финансы, Господь, чтобы мы были богаты на всякое доброе дело. Господь, мы верим в то, что наши добрые дела, они будут других масштабов, они будут становиться все больше и больше, что каждый член будет способен сеять, и сеять в 2-3 раза больше. Господь, Ты умножаешь то, что мы посеяли в 30, 60 и 100 крат. Господь, и мы принимаем, Господь, мы принимаем этот закон сеяния и жатвы, и мы говорим, Господь, просто умножай, Господь, не для наших, Господь, радостей и потребностей, но для Твоего царствия, Бог, для того, чтобы в нашем сердце мы осознавали, Бог, что эти финансы, они принадлежат Тебе, что нам нужны финансы, чтобы служить Тебе, нам нужны финансы, чтобы сеять добрые дела, Господь. Дай нам эту жажду и желание в сердце, зарабатывать не для себя, не для того, чтобы съездить куда-то, Господь, или наполнить свои кошельки, но действительно, чтобы наши желания отдавать и наши даяния, они превосходили наши расходы. Господь, я верю в то, что Ты будешь обильно благословлять
каждого сидящего здесь. И что наши даяния будут превосходить наши расходы. И, Господь, то, что мы будем отдавать, будет больше того, что нам будет потребно для того, чтобы жить, Господь. Мы благодарим Тебя. Мы благодарим Тебя за этот день, Господь. Мы благодарим Тебя за Твои благословения, Отец. Мы славим Твое святое имя во имя Иисуса Христа. Аминь. Аллилуйя, народ Божий. Все-таки давайте закончим наше служение на хорошей ноте. Все встанем, еще раз прославим Бога. Аллилуйя. Наш Бог, Он живой. Аминь. Аллилуйя. Всем сердцем жажду я, если петь, то для Тебя, ведь все силой для Царя. Я не могу найти никаких других причин, лишь Тебя превозносить. Здесь не будет шоу, слов пустых не нужно, пусть звучит Тебе хвала. Не стремлюсь я в песне окунуться в чувства, я пою лишь для Тебя. Всем сердцем! Всем сердцем жажду я, если петь, то для Тебя, ведь все силы для Царя. Я не могу найти, я не могу найти никаких других причин, лишь Тебя превозносить. О, Иисус, превозносим Тебя, Господь. Возжелал Ты сердце. Пожелал Ты сердце место совершенства, все, что есть, Тебе отдам. Ценнее всех песен недолговечных, страстного сердца поклонения, пусть моя песня звучит лишь целью, ведь Ты достоин славы всей, Бог. Всем сердцем жажду я, если петь, то для Тебя, ведь все силы для Царя. Я не могу найти никаких других причин, лишь Тебя превозносить. Всем сердцем, всем сердцем жажду я, если петь, то для Тебя, Иисус, ведь все силы для Царя. Я не могу найти никаких других причин, лишь Тебя превозносить, о Иисус. Превозносим Тебя, Господь, превозносим Тебя, мой Царь. Последний раз все вместе, всем сердцем. Всем сердцем жажду я, если петь, то для Тебя, ведь все силы для Царя. Ведь я не могу найти, я не могу найти никаких других причин, лишь Тебя превозносить. вся слава Тебе, Иисус.
Рождеством Христовым. С Рождеством Христовым поздравляю вас, дорогие братья и сестры. Дайте Богу большую славу. Аллилуйя! И на самом деле это хороший день, хороший праздник. Я хочу, как пастор, поблагодарить все, которые занимались, знаете, подготовкой. Знаете, мы вот прошли там 2 часа и все, но обычно это занимает больше времени, репетиции и так далее, и так далее. Это много вложений, сил, энергии, времени особенно и так далее. Поэтому я хочу сказать большое спасибо всем вам, которые и украшали, и готовили эти программы с детьми, танцы, все остальное. Там еще сестры, которые приготовили сегодня много всего хорошего, принесли и так далее. Большое спасибо. И самое важное, пусть Христос, Он возрастает и укрепляется. Пусть каждый день Он не будет младенцем в вашей жизни. Пусть Он был младенцем, но потом Библия говорит, что Он муж скорбей. Он потом стал мужем. Пусть Христос укрепляется, возрастается и становится мужем внутри вас. Аминь. Пусть Бог благословит всех нас. И, пожалуйста, маленькое объявление. Сейчас у нас будет, мы помолимся, последнюю молитву, потом мы будем немножко зал трансформировать, мы стулья расставим, там столи и так далее, могли вместе покушать, пообщаться. Поэтому, братья, нужна помощь, естественно. И есть определенный порядок, поэтому если вы не на кухне, туда не надо ходить. Что? Ну, говори. Да. И, пожалуйста, дети, я знаю, что я просто их тут не вижу, наверное, они уже там. Они там уже, да? Я знаю, что это сегодня есть после того, как мы покушаем, потому что когда потом дети, они ничего не кушают, они только сладости кушают. Поэтому есть подарки детям. Но все подарки будут после того, как покушают. Потому что если тут кушания не будет у них. Они только будут друг с другом драться и так далее. Поэтому есть подарки от церкви для всех детей, которые здесь присутствуют сегодня. Поэтому, пожалуйста, потому что мы все дети Божьи, понятно, но другие дети, пожалуйста. Мы все дети Божьи, я понял, мы все дети Божьи. Другие дети, пожалуйста. Поэтому есть подарки для них. По окончании есть там, это будет в офисе, и там будут служители, которые будут эти подарки раздавать. Также просьба по поводу Нового года. Мы говорим, что сегодня, чтобы те, которые думают, что они будут и решили провести празднование Нового года с церковью, чтобы вы сегодня обязательно практику Юли подтверждали это. То есть не в духе, что я с вами в духе. Пожалуйста, нам дух не нужен, нам тело нужно. Поэтому, пожалуйста, проходите физически в теле. Вот. И говорите ей об этом. Хорошо? Пусть Бог нас благословит. Давайте помолимся, поблагодарим Господа. Аллилуйя, Господь, мы благодарим за это собрание. Мы говорим спасибо Тебе, Господь, что Ты будешь с нами, за Твое присутствие. Господь, мы говорим спасибо за это Рождество. Да, Господь, Ты родился. Ты родился в каждом из нас, Господь. Мы молимся о том, что, Боже, Ты не только был младенцем внутри нас, Боже, чтобы Ты возрастал, Ты укреплялся. И Ты становился мужем сильным в нас, Господь. Боже, помоги нам кормить этого младенца, который родился. Помоги нам, Боже, помочь ему возрастать. И для нас есть благодать Божья, которая уже дано для этого. Спасибо Тебе за эту благодать. Господь, мы благословим друг друга, мы благословим наши семьи, благословим наших детей, благословим тех, которые, Боже, отсутствуют. Боже, мы призываем кровь Христа на церковь, на каждом из нас. И мы провозглашаем Твою победу, Твое исцеление, Твой мир в жизни каждого из нас. Да будет имя Твое прославлено во веки и веки. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Слава Богу, пусть Бог нас благословит с миром Божьим. Свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня во все. Бог, Он и так об этом знал до твоего уверования.